Сегодня будем готовить правильный классический домашний бургер. Для этого бургера мы сами сделаем булочки, котлеты и соус. Никаких экспериментов, только классика. Булочку для бургера от обычных булочек отличает сочетание несочетаемого. Она должна быть одновременно очень мягкой, пушистой и вместе с тем плотной. Впитывать в себя соки, соусы и при этом не размякнуть. А котлета должна иметь правильные пропорции мяса и жира и быть сочной. Ну а с соусом все довольно просто. Для булочек теплую воду, молоко, сахар, соль и яйцо смешиваем в большой миске. Туда же добавляем муку, сухие дрожжи и сухое молоко. Слегка перемешиваем ложкой. Если нет планетарного миксера, удобно сначала перемешать все лопаткой, а затем уже вымешивать миксером. Обычным миксером мешаем на средне-низкой скорости 5 минут. Переворачиваем и снова вымешиваем. С планетарным просто мешаем 8-10 минут. Добавляем очень холодное сливочное масло. Чем холоднее масло, тем пышнее будут булочки. Для удобства режем на мелкие кубики и добавляем в 2 этапа. Как только масло разошлось в тесте, домешиваем на столе. Растягивая и складывая тесто, месим его около 5 минут. Убираем в холодильник на 4-6 часов. Делаем рубленый фарш. Говядину перемалываем в мясорубке с диаметром отверстий 3-5 мм и смешиваем с жиром в пропорции 70/30 или 80/20. Добавляем ворцестерский соус, он же Ворчестер. Перемешиваем, но долго не мешаем. Как только перемешалось, фарш готов. Убираем в холодильник и приступаем к соусу. Вариантов классических соусов великое множество. Они все обязательно на основе майонеза и обязательно содержат кетчуп и горчицу. Для наших бургеров мы выбрали соус Big Mac. Он прост в приготовлении и вкусен. Достаточно смешать все в кухонном комбайне, и соус готов. Можно переходить к следующему этапу. Подошедшее тесто и руки слегка смазываем растительным маслом. Делим тесто на 8 равных частей и приступаем к формовке. Чтобы булочки для бургеров получились пышными, не расплылись и держали форму, их важно правильно сформовать или использовать специальную форму для булочек. Чтобы обойтись без формы, из заготовки делаем небольшую лепешку, а затем начинаем складывать каждый ее край к середине и прижимать, как будто пеленаем ребенка. Таким образом складываем до тех пор, пока не получим твердый упругий колобок. Слегка подкатываем колобок на столе. Это нужно для лучшего натяжения теста в будущей булочке. Чем лучше натяжение, тем больше она вырастет ввысь, а не вширь. Укладываем колобки на противень, застеленный бумагой для выпечки, и оставляем на расстойку на час при комнатной температуре. Если не хотите, чтобы булочки слиплись, старайтесь соблюдать между ними расстояние не менее 10 см. Подошедшие булочки смазываем яйцом, посыпаем кунжутом и отправляем в хорошо разогретую духовку на 15-20 минут.
Готовым булочкам даем минут 5 постоять, а затем выкладываем на решетку. Мясо для бургеров обязательно должно быть холодным, поэтому котлеты формируем из охлажденного фарша. Для домашних бургеров не обязательно использовать специальные формы с прессом. Котлеты можно совершенно спокойно формировать вручную. А сформированные сразу не жарим, а охлаждаем в холодильнике не менее 20 минут. Приступаем к сборке. Булочки по этому рецепту не обязательно обжаривать. Они и так прекрасно держат соус и все соки. Но по классике их обжаривают, поэтому и мы решили обжарить. Охлажденную котлету кидаем на хорошо разогретую сковороду и жарим на средне-сильном огне до желаемой степени прожарки. Минуты за 2 до готовности котлету можно посолить, поперчить и выложить на нее сыр для бургеров. Пары минут достаточно, чтобы сыр слегка расплавился. На расплавленном сыре хорошо фиксируется начинка. Подготовленную разрезанную булочку щедро поливаем соусом. Выкладываем листовой салат, ломтик помидора, котлету с сыром, белый салатный лук, дольки маринованных огурчиков. Слегка фиксируем композицию соусом. Для хруста дополняем ее салатом айсберг и накрываем второй половинкой булочки. Фиксируем бамбуковой шпажкой и подаем. Список ингредиентов и более подробное описание рецепта у нас на сайте. Ссылка в описании к ролику. Успехов вам в ваших кулинарных практиках!